Ассаламу алейкум. Приветствую зрителей программы «Неделя». Мы расскажем о самых важных событиях за минувшие 7 дней. В Чеченской Республике отметили один из важных праздников. День чеченской женщины отпраздновали на центральной площади Грозного. Грозный станет примером успешного градостроительства. Глава региона проинспектировал новый строящийся район столицы и провел совещание с ответственными. 2027 года новый район, 70 тысяч населения, со всеми условиями. В Грозном появится жилой комплекс в готическом стиле. Его построит компания «Квартал». Презентация проекта прошла на этой неделе. Жилой комплекс «Доминант», 30 этажей, из них минус 2 этажа, там подземный паркинг будет. Накануне глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров вместе с соратниками совершил джума намаз в мечети имени Хамзата, да будет доволен им Аллах, дяди пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Пятничную проповедь прочитал богослов Магомед Саралиев. Абдуллах Сираджуддин Бош, Дейл Гергастаг, Шеджайна, Хагдасу, Ла Илаха Иллаллах, Мухаммадун Расулуллах Бошдал, Отдеш Дазал, Цунчагал, Хичмеття. الله دال وحي ديرحون عيسى بهمرك باختو يا عيسى آمن بمحمد صلى الله عليه وسلم هي عيسى محمد إيمان ديالله وأمر أمتك أن يؤمنوا به حي أمتك أمر ديالله أت محمد إيمان ديال آلي ديال صلى الله عليه وسلم دنيا جوجا والي مسجد إزر شو حلقة تول حلقة وين خلول عيسى بهمرك الله دال أمر دينه محمد اختيشلح تحكي الله دال فلولا محمد وات عليه عيسى آدم بيمر كل خير مواترشا يلسمني كل خير مياترشا جوجتي كل خير مياترشا يا عيسى شاخيت عرش كل رحون يا عرش يخير دل توه دلشه وعرش انت شيتي وش محمد يازحونشا لا اله الا الله محمد رسول الله ال صوت يا دعسير هون عرش По завершении проповеди верующие выстроились в ряды и совершили пятничную молитву. Пребывание в мечети завершилось восхвалением Всевышнего. В мечети «Гордость мусульман» имени пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, прошли религиозные мероприятия в честь дня рождения лучшего из людей. Верующие со всех уголков Чеченской Республики собрались, чтобы совершить обряды зикр и мавлид. Они взывали ко Всевышнему и просили о милости для всех мусульман. Также выставили реликвии посланника, личные вещи его сподвижников, великих авлия и членов их семей. Масштабный фейерверк и громкий зикр, восхваляющий Всевышнего. День рождения лучшего из людей, пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, в Чеченской Республике, как и всегда, встречают с особым трепетом. Участие в религиозных мероприятиях принимает глава Чеченской Республики Рамзан Хаджи Кадыров. Он отмечает, что для мусульман это крайне радостный день. Мы все мусульмане хотим быть умматом нашего Мухаммада, пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И мы, мусульмане, читаем салават нашему пророку. Это нам единственное, что оставил Всевышний. Сам сказал, то, что я делаю, и вы делаете. Это салават пророка нашему любимому Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям. Ну, сегодня радуемся, что мы знаем, что заступничество будет на том свете. Наш пророк нас не оставит. Мы очистили от этих шайтанов, которые Запад наводнил нашу республику, этих ваххабистов, террористов. И про них пророк, саллаллаху алейхи вассалям, 1500 лет назад говорил. Мы очистили, построили красивейшие мечети, медресе, школа хафизов. Благодаря мудрой, дальновидной политике президента Владимира Путина Ахмад Хаджи получил хороший союз. И сегодня мы доказали, что это правильное решение. Мы поставили точку восклицательным знаком, что мы этот шаг сделали осознанно. Выбор в составе России. Утреннюю молитву возглавляет председатель Совета алимов Республики СКФО Хожахмед Хаджи Кадыров. Он вспомнил о трудностях, с которыми мусульмане сталкивались раньше, и отметил, что нынешнее благополучие нужно беречь. Hataycıyla götürüyor, sılayılı lakin almış. Sibriyo, dakika daha zor izliyor. İştihali yani yaşıyor, halvani, öyle iştihali.
مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا بوش عشدير وويك بص وخلون حبتن أتو يشربوش كان هل أتوني ويك خاشي ذرك أحمد حجيقر سعود البركت رحمه الله تعالى قال هي تنبويتشن قال شي غازو تقابل بويتشن ما خلش مورح قوم بالتي يسرسو دال ودرسن دال خط يشي ترسن سوزامر هدوشتر عيدت يشي ترسن. У мусульман сегодня есть возможность свободно и открыто исповедовать ислам и проводить религиозные мероприятия такого масштаба, отмечает глава региона Рамзан Хаджи Кадыров. Он призывает чеченский народ воспитывать молодое поколение на правильных ценностях и беречь его от заблуждений. ويحكي المواعيد ويوم الإسلام الدنيا مشويا روديا كان محضر هو محمد محضر يشرف ثانية يشرف أنا بس أنا خلي تروح سلوكه بس يبغى نص بقى يدعي يشرف أو يصل صلاة ما أرسل سن مول ميز ما أرسل إيد مول نص عيشة أبو شغال يشرف الموش يشوشوا لا مقدن على ولا سيد عشان سنة على إلا مصر أرجع أعمل على نبوش والمعية يشوش لا ويعيد إنسان ويلرجع عش بقولنا لا ويقاضي الذي شرع الدنيا كان يضرب كعبة زين لناس كيف ركيب ولا زين تكتل عقد تكتل على شيء يوشوا لا تريكوش وتيوش لا نقول يشوف ويا إذا الشاكين كده يأكل بيعار دين مازور نقطة اللي مازور زعمر ومش عوض نقطة وعجة سيدوش لا ينبوش ولا الويدا بيش عطو زعمر وزعمر لا تيجو لكل لا غوشي وكتسابوش لا نصوص يبغى نشي قوم ذي لا عمسون مجيز قوم غوشي دي لا كتسابوش لا Советник главы Чеченской Республики, генеральный директор телерадиокомпании «Путь» имени Ахмата Хаджи Кадырова Адам Шахидов отмечает, что нигде в мусульманском мире месяц Рабиуль-Авваль не проводят с таким усердием в поклонении, как в нашем регионе. بعضهم دين يجوز الفعندر كل ما كعدوك له وشغل دين اور دينا إشتوى مالك شكع مول تشتوشيش قرآن شتوشيش ويقومي وضحي صلوات شتوحي تشا يرسلنا وضع تحني الدنيا شعبوز الله شكع بأبات ويجدوه شخينا حامل بسير إشتوى ليرمي بجع رمضان عشتاني إشتوى يقوموا دين لنا دين يجنع عليه الصلاة والسلام دقة صلوات شبعنا عمل أرد صلوات بيض عقل بربوش شوز تي إسلس جخد أحد الجنة شلوش قرآن دقة بيض عقل بربوش دوبنا شعب داسي على وجهي الله دا لقي صوته في الوي حكمة في الوي دا برسع في الوي دا حادي الله من تكبوش الله دير بيزرت إلش عليه الصلاة والسلام يزرت دا بيقدش جزي الوي دا لا إدير يرقرنا ليل وزيش كل شوزيش بحكي بول مش بيزرت دا بيقدش جزي الوي قلت الله شيء دعا يرجع صلى الله عليه وسلم وشيء بيزرت ساني بيقدش جزي الوي. Верующие читают Мавлид. Они воздают хвалу Всевышнему за возможность быть частью мусульманской уммы.
Шалинской мечети выставлены реликвии посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, его сабля, след от стопы, а также личные вещи, связанные с жизнью авлия и членов их семей. Для всех, кто в это утро пришел в мечеть, фонд Кадырова раздает напитки. Благотворительные акции прошли и по всей республике. Тысячи малоимущих семей получили финансовую помощь. Шамиль Рисанбиев, имам Юсупов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя. В честь дня рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, в доме главы региона Рамзана Хаджи Кадырова также прошли религиозные обряды. Глава республики вместе с известными богословами прочитал мавлид. Также в доме главы параллельно с мавлидом мюриды Кунта Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость, совершили зикр. На центральной площади Грозного прошло торжественное мероприятие, посвященное Дню чеченской женщины. Инициировала его заместитель руководителя администрации главы и правительства, министр Чеченской Республики Хадижа Кадырова. На нем присутствовал и глава региона. Он отметил огромную значимость данного праздника. Обо всем подробнее в нашем следующем материале. День чеченской женщины – один из самых значимых праздников в регионе. По этому случаю на центральной площади Грозного собралось огромное количество людей со всей республики. Торжество состоялось по инициативе заместителя руководителя администрации главы правительства министра Чеченской Республики Хадижи Кадыровой. Она отметила, что честь и достоинство для чеченской женщины всегда были превыше всего. حومي نانوي يعري يجري صدق ديخر درهور ويقوم زوتشنغ وي يتنيول ويست تسيوجير وي أورمش سيلا يوج نوخشي زوتشن غلقش ديت صدر تخنا بوي يحيول نانوي شي أوغر يتولبولك انتي سيلا غازوت نو أرابخ دونا ليخت بوخش إش ديلي بوخش إش دين قين ور أصحبوخش شاشيت يحيي يوش ديلي شين صوبر دوخش أش دال إيمان جواتان صوبر ول دال خزقة نشتوك انتي تابيرز بول شون مس Сегодня республика живет и процветает, и лишь общими усилиями мы сможем сохранить такую тенденцию. Главное быть преданным своей культуре и традициям, говорит глава региона. Merkenti bardon to gali o halduchin yagin chakchin galayr dedducha مثل شين تاع يولا عادي علي بوست على شغل غاسقي تاع كراح بيدر يسقين وقتك بيدون قشت ما دوش. Чеченские женщины наравне с мужчинами брали за оружие и защищали свои дома и родину, когда это было необходимо. Их подвигу нет равного во всем мире. И сегодня глава региона поздравляет прекрасную половину республики с этим значимым праздником. После состоялась концертная программа, на которой прославлялись подвиги чеченских женщин. Одна из них – Дадин Айбика, яркий пример храбрости и самоотверженности. أشبهتي خاري غرغي زختي حكاري تغفرقي خاري الشلطة يحقاري ضد يحيى دحقاري وطني عيبك
Таймасха Гихинская. Еще одна женщина, которая показала героизм в годы Кавказской войны. Ее дух остался не сломлен до конца ее дней. Сегодня примером самоотверженности является президент регионального общественного фонда имени Ахмата Хаджи Кадырова Аймани Несиевна. Ее работа направлена на помощь всем, кто в этом нуждается. Завершилось мероприятие ярким и красочным салютом. Ислам Ершов, Асхаб Керимов при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Неделя». Рамзан Хаджи Кадыров совершил необычную инспекцию по улицам Грозного. Проехавшись на мотоцикле вместе с градоначальником, он осмотрел некоторые стройплощадки. Глава региона подчеркнул чистоту и ухоженность столицы. Сразу после прошло совещание с членами правительства. На нем обсудили строительство нового района города, который будет носить имя президента России Владимира Путина. Это один из самых больших и амбициозных проектов республики. Обо всем подробнее далее в сюжете. Очередную инспекцию по Грозному глава региона решил совершить на железном коне. Вместе с мэром города Рамзан Хаджи Кадыров осмотрел наиболее значимые возводимые объекты, один из которых новый район имени Владимира Путина. Дикий камень из природных. Лакаега искусственный еще, но чего гарантии уже 20-30 лет гарантии уже еще. Фасад ехаларна лакаегулю. По итогу инспекции состоялось совещание с членами правительства республики. Оно было посвящено строительству нового района Грозного. Рамзан Хаджи Кадыров подчеркнул важность качественного выполнения обязанностей всех задействованных в этом амбициозном проекте. Мой город Синдон обходится новый район, путинский дом. Ответственное направление. Внимание, ешь, йоч, гуш, доллар, аргон, дочудон. Каждый дон, шире направление. Эти дюнда сега. Шат, авиалири. Что всегда все вместе должны заниматься, так сказать, ответственный дон. Правительство союз полностью свет, газ, мелдол, мусомадон, район. Юрьевный кигу еще что-то. Уже этап идет, этап идет. И вообще метха идет, сейчас строительная техника идет. Чекал еще, второй этап тоже идет. Полностью от начала до конца закрытый еще, третий еще, чекал еще. До 2027 года район должен быть готов. Это главная цель, уточняет Рамзан Хаджи Кадыров. По его словам, этот проект станет образцом современного градостроительства и комфортной городской среды. Любой уход на задачу есть получше, есть 2027 года. Новый район, 70 тысяч населения, со всеми условиями. Рамзан Хаджи Кадыров выразил уверенность в успешной реализации такого масштабного проекта. Все необходимое для этого имеется. Ислам Ершов, Артур Хацеев при содействии пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики «Неделя».
Магомед Даудов провел совещание с министрами и главами районов. Обсудили вопросы создания рабочих мест и легализации трудовых отношений в регионе. Особое внимание было уделено темам улучшения ситуации на рынке труда и целевого использования земельных участков. Правительством Чеченской Республики утверждена дорожная карта и реализуются мероприятия по увеличению занятости, созданию новых рабочих мест и снижению теневой экономики. Главой Чеченской Республики, героем России Рамзаном Ахматовичем Кадыровым поставлена задача по снижению безработицы и легализации неформальной занятости в республике до конца 2024 года. В рамках исполнения данного поручения для органов исполнительной власти и органов местного самоуправления Чеченской Республики установлены контрольные цифры по созданию рабочих мест и легализации трудовых отношений до 22 тысяч до конца 2024 года. Вице-премьер, министр экономического и территориального развития Чеченской Республики Рустам Шаптукаев рассказал о работе по созданию новых рабочих мест и легализации неформальной занятости в республике за первое полугодие 2024 года. Он подчеркнул, что для снижения уровня безработицы и легализации трудовых отношений ведется комплексная работа. В результате проведенной масштабной работы по итогам первого полугодия 2024 года по представленным данным создано 8503 рабочих места. План 7502 рабочих места. По указанной информации у нас перевыполнение на 1001 единицу. В рамках реализации государственных программ и региональных проектов достигли выполненных доведенных контрольных значений Минспорт Чеченской Республики, Министерство сельского хозяйства, Миннац, Минздрав и Минтруд. Председатель правительства поручил усилить работу по всем направлениям, включая мониторинг работы муниципальных комиссий по борьбе с неформальной занятостью и контроль за использованием земельных участков по назначению. По итогам совещания премьер получил соответствующим ведомствам усилить работу. Председатель правительства Республики Магомед Даудов провел расширенное совещание. На встрече обсудили вопросы социально-экономического развития Грозненского района. Муниципалитет занимает 3-е место в рейтинге оценки эффективности деятельности районов. Грозненский район занимает территорию, которая прилегает к столице. Здесь большая транспортная нагрузка, интенсивный пассажиропоток, тесное расположение населенных пунктов. Несмотря на все нагрузки, муниципальной службы работает достаточно эффективно. По итогам 9 месяцев 2023 года Грозненский район занял 3-е место в рейтинге муниципальных районов. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова вносит значительный вклад в развитие района. Оказана помощь жителям на сумму около 170 миллионов рублей. Построены дома для нуждающихся, мечеть, медресе. Ведется строительство объектов инфраструктуры, создаются новые рабочие места. В Грозненском муниципальном районе создаются самые комфортные условия для жизни населения и социально-экономического развития района. За последние годы кардинальным образом улучшилось состояние инфраструктуры в населенных пунктах района. Построены новые дороги, дома, школы, медицинские учреждения, мечети, детские сады, торговые центры, парки и спортивные площадки, а также линейные сооружения, обеспечивающие коммунальную инфраструктуру. В районе растет инвестиционная привлекательность и успешно развивается бизнес. По всем основным показателям социально-экономического развития сохраняется положительная динамика. Руководство американского парка развлечений принесло извинения мусульманке за требование снять платок, а президент Индонезии открыл в стране исламский финансовый центр для развития халяльной отрасли экономики. Об этих и других не менее интересных новостях в нашей традиционной рубрике «Умма». В США парк развлечений извинился перед мусульманкой за инцидент с требованием снять платок. Сотрудник парка Канзас-Сити попросил мусульманку снять хиджаб перед посещением американских горок. Женщина отказалась и пожаловалась на нарушение ее прав как потребителя. В результате парк принес публичные извинения и предложил мусульманке и ее семье бесплатные билеты на аттракционы. Канзасское отделение Совета по американо-исламским отношениям, мусульманская организация по защите прав в стране, поприветствовала извинения тематического парка за неадекватные действия сотрудника. Студент Дагестанского исламского института Закир Идрисов получил автомобиль за победу в исламском конкурсе. Ключи от авто вручил муфти Дагестана. Закир поблагодарил комитет конкурса и экзаменационную комиссию. Победа порадовала отца студента, который всегда мечтал, чтобы его сын стал алимом.
Президент Индонезии открыл исламский финансовый центр в Джакарте для развития халяльных отраслей экономики. Это выделенный квартал, где будут способствовать продвижению индонезийской халяль-продукции. Правительство страны делает ставку на развитие исламской экономики и сотрудничество с другими странами мусульманского мира. Исламский финансовый центр включает в себя крупнейший банк Индонезии и государственную холдинговую компанию. Наследный принц Саудовской Аравии Мухаммед бин Салман осудил действия Израиля в Газе и заявил о невозможности установления дипломатических отношений с Израилем без создания независимого палестинского государства. Он подчеркнул, что палестинский вопрос является приоритетом для королевства и призвал к остановке расширения израильских поселений. Саудовская Аравия продолжит работу над созданием палестинского государства со столицей в Иерусалиме. Палестинская администрация поддержала позицию Саудовской Аравии. На этом у меня все. Следите за актуальными новостями в нашем телеграм-канале. В Грозном прошла презентация нового жилого комплекса «Доминант» от строительной компании «Квартал». Здание будет построено в готическом стиле и иметь все необходимые удобства для комфортного проживания, а сами квартиры будут соответствовать современным требованиям к безопасности. Компания предлагает выгодные условия для своих покупателей. Жилой комплекс «Доминант». 30 этажей, из них минус 2 этажа это подземный паркинг будет, 3 этажа коммерческих, остальные будут квартиры, также будут пентхаусы. Это последний дом, опять-таки, в этом году, поэтому такой у нас ажиотаж. Сегодня просто очень много людей пришло на презентацию. И плюс, все знают, что строительная компания «Квартал» это очень качественные у нас дома, и все, в срок мы с опережением графика строим. В честь презентации для сотрудников компании и гостей торжества подготовили концертную программу. В Грозном прошла церемония награждения призеров окружного этапа Всероссийского конкурса «Экспортер года» среди субъектов Северокавказского федерального округа. Многие организации и предприниматели Чеченской Республики стали победителями премии. Подробнее в сюжете Халимат Шахидовой. Чтобы узнать имена лучших экспортеров Северного Кавказа, в Грозном собрались призеры окружного этапа Всероссийского конкурса «Экспортер года». Премия присуждается организациям и индивидуальным предпринимателям за высокие успехи в экспортной деятельности. Впереди награждение победителей, а пока идут пленарные дискуссии. Участники обсуждают темы развития экспорта в регионах, а также новые возможности для дальнейшего роста. В пленарной дискуссии «Национальные бренды. Новые горизонты для экспорта» принимают участие представители органов власти разных уровней и бизнес-сообщества. Первым выступил заместитель полномочного представителя президента Российской Федерации в Северокавказском федеральном округе Владимир Надыкта. Он отметил, каких успехов в экспорте достигли регионы СКФО. Что касается развития экспортного потенциала, мы видим очень хорошие результаты и по 2023 году и по первому кварталу 2024 года. У нас два лидера есть, которые наращивают экспортный потенциал. Это Чеченская Республика и Республика Ингушетия, которые значительно его нарастили по итогам первого квартала. Полугодия еще сейчас досчитывается, но уверен, и там будут хорошие показатели. О положительных результатах Чеченской Республики в сфере экспорта рассказал министр экономики региона Рустам Шаптукаев. Чеченская Республика сегодня активно развивается. Если посмотреть даже статистические данные, то у нас по сравнению с 2022 годом, в 2023 году уже реально прирост около 17 миллионов, но в процентном выражении на 22% мы превышаем динамику. То есть динамика у нас положительная по сравнению с 2022 годом. Конкурс проходил в нескольких номинациях. Многие компании и предприниматели Чеченской Республики стали победителями премии. Так, Ширдо Вазаев, директор департамента по экспорту компании «Агроинвест», занял первое место в номинации «Лучший молодой предприниматель-экспортер». Под руководством Ширдо за прошлый сезон было экспортировано более 11 тысяч тонн сельскохозяйственных продукций в такие страны, как Турция, Индия, Китай и Венесуэла. Лучший молодой предприниматель-экспортер. И первое место в этой номинации занимает Вазаев Ширдо Абубакарович, директор департамента по экспорту компании «Агроинвест». Ширдо Абубакарович обладает богатым опытом работы в сфере агропромышленного комплекса. Под его руководством за прошлый сезон было экспортировано более основные направления экспорта компаний – Турция, Индия, Китай и Венесуэла.
Ширдо Абубакарович ставит перед собой линия ассортимента экспортируемых товаров, увеличение объемов продажи и освоение новых рынков сбыта, таких как Казахстан, Южная Корея и Иран. Владелица бренда Зосия Китс Зариса Исаева победила сразу в 2 номинациях: «Экспортер года» в сфере услуг, а также «Лучшая женщина-экспортер» в категории малого и среднего предпринимательства. Бренд производит спецодежду, школьную и военную форму, уже заключенные контракты с белорусскими предприятиями и компанией «Газпром». Здравствуйте, хочу поблагодарить вас за то, что оценили нашу работу. Скорее всего, упорство, качество и цена. Замечательный ответ. Спасибо большое. Мы еще раз вас поздравляем. Джамбулат Ехаев, представляющий Чеченскую республику, занял 3-е место в номинации «Прорыв года». Он занимается производством кейсов и шкатулок для драгоценных изделий. Начал свой бизнес еще с 2016 года, а с 2021 года экспортирует продукцию в Объединенные Арабские Эмираты. Основные наши заказы бывают индивидуальными, из-за этого с 2021 года занимаются экспортом арабские страны, такие как Абу-Даби, Саудовская Аравия. И в дальнейшем планируем расширить свою линейку и прорваться еще больше, добиться больших успехов. Первый этап премии проходит на уровне каждого федерального округа, затем из числа компаний, занявших 1-е место по итогам окружного этапа, будут отобраны лучшие экспортеры страны. Победителей и призеров федерального этапа наградят в Москве на международном форуме, сделанном в России. Халима Шахедова, Адам Арсунукаев, Ибрагим Батаев. Неделя. В Чеченской республике открыли отделение Российского исторического общества. В Национальной библиотеке имени Абузара Айдамирова состоялось учредительное заседание, где обсудили основные планы работы отделения. В заседании участвовали представители общественных организаций, министерств, а также ученые и руководители вузов и музеев региона. Глубокое знание своей истории, уважительное, бережное отношение к патриотическому, духовному, культурному наследию Отечества позволяет делать верные выводы из прошлого. Мы всегда будем гордиться славными героическими страницами общей истории, помнить о подвиге советских воинов, сокрушивших нацизм, подаривших человечеству радость мирной жизни. Историческая память – это не только прошлое, это еще и будущее. Самые сложные уроки дает нам жизнь, особенность которой заключается в том, что если их не выучить до конца, то они возвращаются. В ходе заседания путем голосования был избран председатель Совета отделения. Им назначен доктор исторических наук, профессор, президент Академии наук Чеченской республики Джамбулат Умаров. Чтобы мы общими усилиями не дали переписать нашу с вами российскую отечественную историю. Вот главные цели и задачи, которые мы преследуем все вместе в нашей многонациональной стране по вопросу, так сказать, изучения отечественной истории. Спасибо. В рамках 5-го Всероссийского фестиваля национальных театров Федерации на сцене Государственного русского драматического театра имени Михаила Юрьевича Лермонтова показали завершающий спектакль. Балладу «Помилование» представил Салаватский государственный башкирский драматический театр по одноименной повести классика башкирской литературы Мустая Каримова. Главный режиссер Башкирского драматического театра рассказала о том, почему их выбор пал именно на эту постановку. Отрадно, что мы уже на чеченской земле, не только как в гостях, а как будто у себя дома себя чувствуем. Когда выбирали материал для работы, пришла такая идея поставить на военную тему. И как говорить сегодня вообще на тему войны, это очень нелегко и очень непросто. Поэтому был выбран такой жанр баллады, чтобы зрителю в такой повествовательной, легкой форме рассказать о тяжелой истории. И я надеюсь, что у нас это получилось, потому что зал нас очень тепло принял. И вообще чеченский зритель, он всегда нас тепло принимает. За это ему отдельная благодарность. У меня на этом все. Увидимся ровно через неделю и до встречи.